сегодня я... Андрей, все, я... Здравствуйте, дорогие друзья, и сегодня с вами я, Никита. И сегодня я пришел на мотодром. Вот, подвиньте. Кстати, вот этот вот человек, Андрей, его зовут Андрей. Он снимает видео, очень клевый, его канал Андрей Никита. Я и он снимаем видео. Вот, это наша собачка, вот смотрите. Ой, не лезь в камеру. Камера дорогая. Очень дорогая камера. Вот. Здесь у нас... Отойди, Андрей. Отойди! Вот здесь у нас помойка. Ну, там, как сказать, помойка. Ну, так вот. Здесь мы показывали, как сделать дымовухи всякие там разные. Кстати, не забудьте посмотреть их. Там классные дымовухи. Вот здесь мы их... Вот здесь они горели, наши дымовухи. Причем час назад или полчаса. Вот здесь такая окрестность. И, наверное, знаете, где это. Отойди. И, кстати, в другом видео я буду показывать, как я катаюсь на самодельной тарзанке. Ну, я ее сделал, он ее сделал, и наш брат сделал. Ну, больше всего сделали мы. Ну, точнее, я. Он почти вообще ничего не делал. Только нам помог. Подсадил нас, что мы залезли. В общем, всем пока. Подписывайтесь на канал.